Себе и для себя любовь. В духов день. Любит ли меня Господь? Не знаю. Если любит, то как-то в себе и для себя. Он не приходит ко мне, не смотрит в мои глаза, не берет меня за руку. Он даже не посылает мне человека, доверенного своего, чтобы явить свою любовь ко мне через него. Мертвые родственники тоже любят меня в этом смысле, в себе и для себя. Да и ты не лучше. Давно присоединился к этой компании мертвых. Любишь меня в себе и для себя. Мне следует мечтать о смерти, чтобы спокойно присоединиться к тем, кто в себе и для себя. Ведь разницы никакой. Чтобы любить в себе и для себя, не нужно никакое лицо, никакой контакт, никакие глаза в глаза. Значит ли это, что любви на земле не существует? Ну и за гробом тоже. Ты так и будешь всегда сам с собою, в себе и для себя, лишь порождать постоянные иллюзии о любви. В себе и для себя любовь.